Здравствуйте, дорогие друзья, Peugeot партнер. Значит, здесь проблема в чем? Вот слышите, руль. Или крестовина. Вот смотрите, здесь есть крестовина. Вот. И крестовина есть. Вот. Проблема в чем? Вот. Здесь нету такой стук. Стук прямо идет наверху. Здесь прямо. Или болт открутился, или плохо. Вот прямо здесь шатается руль. Там я трогаю, все нормально. Сейчас попробуем открутить. Я нижний пластмасс уже достал. На 3 саморезах закручивается. Раз, два, 3. Чтобы смотреть. Сейчас попробуем снимать эту хрень. Аккумулятор обязательно отключите. И попробую я этого достать. Сейчас покажу вам тоже. И посмотрим, что будет. Вот, ребят, берем отвертку. Раз, два. Суваем сюда. Раз, два. Снимали. И потом надо крутить. Вот видите, уже поднялся. Сюда что-нибудь ложим. И потом эту отвертку снимаем. Вот видите, уже поднимается. Вот сюда, потому что это сделано с 4 сторон. Обычно с 2 сторон делается. Один здесь, да? Вот здесь 4. Ну, дебилы, блин. Вот французы такие делают, да, блядь, издеваются. Вот, туда что-нибудь сейчас пихнем, чтобы она не закрылся. Снимаем отвертки и выворачиваем руль. Потому что так не развернете, потому что мешает снизу, вот так. И раз, еще сзади есть, еще наверху. Крутим 4 штуки. Достаем. Вот такие хрень. Всуваем и туда. Все. Вот, ребят, достал. Там я извиняюсь. Вот так, смотрите. Хорошо не видно. Вот она держит вот в этих крючках. Раз, два. Вот внизу. Раз, два. Вот здесь. Вот это железяки. Когда мы... Посмотрите внимательно. Если я попаду туда... Снизу, я не знаю даже где тут хрень. Вот видите, отвертка видно отсюда. Вот эта хрень. Вот так поднимаем наверх. Поняли? Вот это ерунда. Все. Сейчас снимаю этого дальше. Отсоединю сейчас здесь. Дальше покажу. Руль сильно не крутите, не издевайтесь, потому что это шлейф, и не дай бог оторвется. Ребят, датчик где-то сюда. Снимаем аккуратно. Раз, сняли. Осталось на подушке безопасности. И красный провод. Вот папка-мамка. Вот есть здесь осталось. Тоже достаем. Аккуратненько. Сейчас попробую его снимать. Она неудобно, конечно, показать вам одновременно. Снимать, конечно. Ну вот это достаем. Сейчас покажу. Вот проблема в чем. Вот смотрите. Вот болтается здесь этот прославлено. Вот эта хрень. Вот поэтому и можно его в сторону дать, потихоньку крутить. Я боюсь просто шлейф оторву, поэтому лучше сниму, сейчас сожму, посмотрите, сколько оборотов, посмотрим, пойдет. Здесь никакого проблемы нет на крестовине, а то люди покупали и крестовина, и валы. Давай поменяем. Им так сказали, крестовину надо менять. Это не так, ребята. Вас может обмануть в СТО, что-то вам ерунду сказать. Вот видите, как она болтается. Стук. Вот здесь меняем и все. Зажимаем и все. Сейчас покажу вам. Вот она сюда соединяется. Вот видите, капка плюс-минус от середины. Вот видите, она выглядит так. Вот это поднимаем. И потом его снимали. И здесь уже папка-мамка. Это всем понятно. Сейчас посмотрите внимательно. Блин, это шлейф достали мне. Вот. Сколько она расслаблена. Может, на камеру не видно, блин. Сейчас попробуем. Вот, ребят, посмотрите. Ключ Т-50. Звездочка, имею в виду. Звездочка. Ложим, смотрите. Кручу. Оп, руками идет. Оп. Уже люфт пропадает. А сейчас уже буду... Решетка большая она. Удлиняется. Зажимаю хорошенько. Сейчас попробую, люфта будет или нет. Если вдруг у вас такого будет, сначала обращайте внимание сюда. И потом уже поменяйте крестовину или что такого. Так гораздо дороже менять. И зря стараться не надо. Вот попробуем здесь сейчас. Здесь, в общем-то, под ней должна быть шайба. Такие специальные шайбы. Но его нету. Может, кто-то снимал, забыл поставить. И тем более я открою, вам сейчас покажу.
Здесь она саживается, вот видите, синий клей. Фиксатор резьбы надо поставить. Чуть-чуть сейчас фиксатор резьбы и зажимаю. Сначала без него попробуем держать. Если нет, тогда шайбу кину. Если да, тогда уже фиксатор резьбы закручиваем. И заканчиваем с этой. Всем удачи, ребята. Всем до свидания. Поставьте лайк. Если что-то не знали, узнайте. Меня не жалко вам показать все это. Делайте сами. Или приходите ко мне. Я сделаю. У вас вам возьму деньги. Если у вас до хрена их. Если сами получается что-то делать, делайте. Если нет уже, тогда уже я сделаю. Всем удачи, всем до свидания.